твое гетто. Мое гетто, да, на Звездную. Йоу, ну короче, привет всем. Снова с вами так себе влогер Прокси. Сегодня таксую небезызвестного, супер-пупер, дупер-пупер, не знаю как сказать, Рома Кашин, а.к.а. Роман Кашин. Это то же самое. Это то же самое, да. Здорово, Ромик, как дела-то вообще у тебя? Да все нормально. Старею, давление, блядь. А низкое, высокое? Да непонятно, высокое, я думаю. Высокое, штырит тебя, да? Штырит, да. Да, я забыл сказать, что мы находимся в Питере, и мы сейчас едем вновь на поиске туалетной бумаги и гречки. И, в общем, Питер, насколько я знаю, это город, построенный на болотах, да? Мне постоянно здесь хочется спать в этом городе. Ну, я и сплю постоянно. Еще тут дует хорошо, очень. Ветра. Да? Прикольно, Да. прикольно. Слушай, стандартный вопрос. Он многим не нравится, но многим нравится, да? С чего начался твой музыкальный путь? Не как диджей, не как продукт, а именно твое появление в музыке. Да, слушай, я не знаю. История, на самом деле, такая довольно-таки обычная. У многих так, просто у многих она не так развивалась, как у меня дальше. То есть я начал топить дальше просто за эту тему. Ага. То есть доходило до того, что, типа, в школе же были дискотеки. Так. И там были типа диджей. На самом деле не диджей, они просто ставили либо с дисков, либо там с кассет песни. Так. То есть всякие «Руки вверх», там, не знаю, Алиса. Все популярное. Может быть, какую-то электронную музыку, типа, не знаю, там, Бенни Бенаси. Я уже не помню. Это было очень давно. И суть в том, что, типа, я там врывался там на сцену к этому диджею и там говорил, давай вот это поставим, давай вот это поставим. То есть все тусовались, танцевали, а я там постоянно бегал и говорил, давай вот это, давай вот это, давай вот это. И хотелось самому что-то, направлял его. Так. И пару раз получилось так, что я это делал. Вот. Успешно, то есть ты давал ему свой компакт-диск, да? Да не свой, у него были свои, я просто говорил ему, какие песни ставить, и все. Так. То есть ничего такого. Вот, в лагере то же самое. Я был лагерь назывался «Зеркальный». Очень популярный лагерь у нас здесь в Питере, под Питером. Вот, и там тоже занимался такой херней. Там мужик был диджей, я тоже бегал к нему и говорил, давай вот это поставим. То есть, типа, я у телок у всех был в респекте. Я им говорил, слышите, я там, диджея знаю. Они говорят, попроси там «Руки вверх» у него. Я говорю, да легко вообще, как нехуй. Бежал, в главный корпус, там он сидел в этой рубке своей. Я говорил ему, давай, поставь вот это. Ставил, и все, я у телок был в респекте. И сразу уже вечером сосался с одной, потом с другой, движ был. Вот, и я думал, что, диджеем быть круто. То есть ты можешь людьми. В какой-то степени. То есть это некая власть. Есть, да, такое. Да, такая. Ага. Вот. И потом начал коллекционировать кассеты, диски, все, что мог купить на тот момент, на что были деньги, я все покупал, вот эту музыку все коллекционировал. Ага. Вот. Там, естественно, были большинство кассет, были всякие, я не буду скрывать, это правда, пионеры, электронной музыки, это диджей Цветков, там были и педали газа до отказа, и что только там не было, и Грува я слушал, но я был маленький совсем. Вот. И был такой диджей Иванов. Я не знаю, кто помнит, не помнит. Жив он, не жив, я не знаю. Он очень записывал классные миксы, хаус именно миксы. Ага. Там Сэш, такой чувак был. Я не знаю, в курсе ты, не в курсе. Не, Сэш это был такой, у него был трек еще «Эквадор». Вот. Я знаешь, как делал? Я помню, я заболел, я сидел дома, и мне нечего было прям делать, прям нехуй делать. И у меня был магнитофон Panasonic двухкассетный. Одна дека с записью. Так. Я не знаю, как я вообще допер до этого. Одна дека с записью, а вторая просто, воспроизведение. Чтобы, знаешь, переписывать с кассеты на кассету, такой магнитофон. Да. Он до сих пор где-то валяется там дома. Вот. Суть в том, что я брал, кассету, на ней был... То есть мне нравился трек, но мне нравился в нем конкретный кусок какой-то. Это были и Prodigy, и Скутер, и просто какие-то вырезки из миксов. Мне нравился определенный кусок.
И я, значит, нажимал запись и паузу. Ну, то есть я тормозил на этом куске, нажимал запись и паузу. И отпускал одновременно play. То есть шла запись именно конкретного этого куска. Я нажимал опять паузу, где рек, на пустой кассете. Вытаскивал эту кассету, засовывал другую кассету, отматывал на любимый кусок. И опять также отпускал паузу, и там play. И записывал следующий сразу впритык, склеивал эти куски. И потом просто в наушниках, в плеере или на этом же мафоне слушал эти куски, прямо любимые свои подряд. Что-то типа плейлиста, да? Типа даже, я бы сказал, микса из кусочков. То есть там по 30 секунд, там даже меньше были, по 15, по 10 секунд. И вот эти куски были. То есть это не сведенные, ничего, просто вот как бы кусочки любимые из треков. Ну и дальше начал топить. Ну там путь такой у меня, конечно, очень тяжелый, сложный был в плане музыки. Мне нравилось одно, потом мне нравилось другое, мне нравилось все, потом ничего. Вот, ну повлияло очень много, конечно, электроники. Вот. Рэп я вообще не слушал никакой абсолютно. Ну, мне не нравился рэп. А что слушал? Я слушал Скутер. Мне очень нравились быстрые ритмы, рейв-движения. Вот это, как он кричал, мне нравилось. Что он кричал. Такой вот эйфорийный вот этот движ. У нас еще, знаешь, вот во дворе прям летом, я помню тот день, когда вышел альбом Prodigy The Fate of the Land. Я помню этот день. Из каждого, сука, блядь, окна орало все. У кого-то Smack My Bitch орал, у кого-то Brief орал, у кого-то, на Райан. Вообще из всех окон разное. Я помню, чуваки выходили с магнитофонами, там из тачек орало. На меня это произвело очень большое впечатление. Вообще, именно не Prodigy, а именно вот сама вот это вот российское восприятие вот этой музыки, как это все было. Потому что, не знаю, за границей было так, не было, я просто не было тогда, где посмотреть, как это происходило. Тогда интернетом толком не было. Вот, естественно, я пошел, купил этот диск и кассету. Я не знаю, зачем я покупал и кассету, и диск. Ну, наверное, коллекционное какое-то желание просто, да. Не знаю, у меня была и кассета с разворотом, и диск с разворотом. Там вообще счастья были полные штаны. Вот. И ты, короче, подсел на Prodigy. Да, не только на Prodigy, вообще в целом у нас ребята взрослые, которые уже были, которым уже было по 19, там типа по 20 лет, они уже как-то, не знаю, где они это находили, они черпали всю эту культуру, рейв-культуру английскую, они все ходили вот это смайлики, вот эти acid, вся вот это вот скутер, вот этот движ, техно-движ, быстрые вот эти ритмы. Я не знаю, где это они все дергали, они ходили все в разноцветной одежде, красили волосы, ходили в каких-то лютых очках цветных. И вот слушали вот этот вот рейв, там Скутер, диджей Маруша, Вестбам. Короче, вот эта вся движуха. И уже тогда были какие-то вечеринки, но, естественно, мне там лет было, не знаю, 12, может, 13. Мне еще рано было об этом думать. Короче, ехал как-то на метро, вышел там у себя в Рыбацком. Я жил в Рыбацком всю жизнь. Это что такое? Это в Питере район. Ну, нет, район Невский, а метро Рыбацкая. Это конечная станция. Я там прожил довольно долго. До сознательной жизни. Ну да, с 6 лет вот я переехал из Литвы и там жил. Вот из Литвы? Да, я родился в Литве, в городе Поневежес. Там население 80 тысяч человек. Понял. Ну, типа это not bad, вообще not bad. Микро. Вот. И потом родители меня перевезли в Питер. А что сейчас думаешь вообще, вот если бы ты все-таки остался в Литве или в Питере, вот что бы ты выбрал? Да я не знаю, что бы было. Может быть, не знаю, даже не могу сказать. Был бы я кем-то, чем-то. Мне кажется, я бы переехал, ну точно, наверное, не в Россию. Может быть, куда-то в Европу. Вот. Не знаю, как было бы. Ну вот я здесь. Понял. Уже так сложилось. Не знаю, как было бы. Короче, выхожу я из метро, а там у нас, в 90-е и вообще в начало 2000-х у метро, у всех метро были ларьки. Ну, это точки, стандартная тема. Да. Типа, чтобы дойти до своего дома, ты должен был пройти через вот этот ад ларьков всего говна на планете. Начиная от продуктов, заканчивая от каких-то батареек и всякой вот этой чепухи. Так. Короче, суть.
был ларек музыкальный. Мне туда нравилось заходить все время. Я даже ничего не покупал, бабок не было и вообще ничего не было. Я просто заходил туда и просто слушал, смотрел и закорешился там с продавцом, его звали Игорь, и там еще работала такая Катя. Блин, респект этим ребятам вообще на всю жизнь, благодарен им. Они меня просто, грубо говоря, приютили в этом ларьке. Я хотел слушать музыку, но у меня не было возможности покупать в таком количестве диски и кассеты. Еще были фильмы, ну, полный пиздец, короче, было все. И не было возможности, и они и давали мне эти диски, и я слушал их там, и мы делились друг с другом мнениями о музыке, и вот, и вот во что это перетекло. Я попросил у своей мамы, мне было, по-моему, 13 или 14 лет. Так. Я попросил, чтобы она меня отпустила с Катей в клуб. И она меня отпустила с ней, потому что она была уже совершеннолетняя. А клуб назывался «Пятница» на Садовой. Это мой первый клуб, и в котором я первый раз поставил пластинку свою первую. Именно пластинку, не диск, не флешку, ничего такого, именно пластинку. Я пошел туда с ней, и, внимание, на чей сет я мечтал попасть, и я попал. Это было трио Косинус, Кислоид, он же Сладкий, и Слон. Вот они втроем, короче, были. И я запомнил это на все время вообще, как выглядел Косинус. Он был в белом конголе, пушистом таком. Я не знаю, меховом каком-то пушистом таком конголе. И без футболки. И он играл такую, ну, прям классную электротехно-музыку. Тогда для меня вообще было все равно, что за музыка, мне просто нравилось, и все. Я не понимал в стилях. Я тогда слушал то ли Депеш Мод, то ли что-то такое. Для меня, типа, то, что играли они, для меня это было очень круто. Они выглядели еще очень круто. А какой год, не помнишь, был? Слушай, я не помню. По-моему, это был, может быть, 2000, может быть, 2001 год. Тогда вот. что-то я не помню вообще какой-то музон. До 2004-го. Там в 2004-м или в 2003-м даже появился Бенни Бенасси со своим Satisfaction. Возможно. И тогда все что-то поменялось. А что было до этого? До этого были, да. Я не помню, как у них называлась, короче, эта группировочка, вот. Но я помню, что у них была рогатка и, по-моему, молоточек, вот так вот, иксом таким. Вот, и они выпускали диски свои тоже, и музон они делали, и движуха была крутая, вечеринки были у них. Вот, и я попал, короче, на их выступление, и мне очень понравилось. И вот все благодаря вот этой Кате. И, короче, я продолжал тусоваться в этом ларьке, короче, весь движ этот шел, и потом я познакомился еще с ребятами, потом, такой, знаешь, какое-то очень сильная, волна драм-н-бейс музыки пошла. Ну, естественно, сначала появилась туса да бейс Федина, естественно. Диджей Бумер, да, Диджей Бумер. Респект ему, Федя очень крутой чувак, он очень сделал много для культуры музыкальной в целом. Для меня это вообще, типа, очень серьезный персонаж в музыкальной индустрии в России. Он не то что отец, он родоначальник, он идеолог, он очень круто все преподносил, у него очень крутая подача. Он не просто, типа, я вот первый, кто отыграл это, я там первый, кто отыграл то, я вот это вам принес. Нет, он просто это сделал первый, и сделал это очень круто. И он это сделал, знаешь, не единожды, а дважды. То есть сначала это было с драм-н-бейс культурой, потом это было с рейв культурой, как он это все тоже круто сделал. Он меня лично привозил сюда, в Питер 10 раз, за что я ему очень благодарен. Но это уже более поздние витки, но он очень круто все равно, он до последнего круто. Он даже сейчас он делает тоже крутые вечеринки, они называются Hotline. Федя, ты просто молодец, я тобой горжусь и буду гордиться всю жизнь. Ну круто. Так, а Кашин? Вот скажи мне, что значит Кашин? Никогда у тебя не спрашивал, никогда не интересовался, оставлял чисто вот... Слушай, я когда начинал там какие-то вот первые свои вот эти вот драм-н-бейс игры, я не знал, какое себе имя придумать, и я просто какое-то придумал себе такое, типа, Кайт. Типа как воздушный змей, Кайт. Хуй пойми, чё, да. Я не знаю, почему так, но вот я был очень долгое время диджей Кайт, потом... пошла мода
добавлять второе какое-то слово к своему диджей-названию. И я добавил рок. Хуй знает зачем. На тот момент мне казалось это очень круто. То есть получилось кайт-рок? Кайт-рок, да. Я был диджей кайт-рок. И на то время я играл, типа, солянку такую, что, типа... Ну, я считаю, что я один... я даже не считаю, я уверен в этом. Я самый первый мэшап-диджей в России. Тот, кто начал ебашить все подряд. Именно не то, что мэшап-диджей. Мэшап — это вообще другая история. Это уже заранее заготовленные, сведенные акапеллы с другими инструменталами там, и так далее. Да. Тут прямо такой вот живой микс из всего подряд. Я помню, как это было. Это было в Людовике. Я не помню, какой год уже. Я играл с 4 до 6. И с 5 до 6 я решил, почему бы и нет. Я начал херачить Агузарову, Руки вверх, вперемешку там с какими-то старыми хитами 90-х. Все это смешивал с R&B хитами. И такая вот соляночка получилась. И все подряд. И я вот такой вот стиль я начал играть. Все подряд. Меня начали везде звать, потому что я играю такую вот кашу. Людям это нравится, они под все танцуют. И я играл вот такой вот музон, ну, не знаю, год точно, может быть, больше даже, года 2, наверное. То есть все началось с драм-н-бейса, потом все перетекло в R&B культуру, это типа, ну, она прям взорвалась. Я играл рэп, R&B, хип-хоп и так далее. И потом начал подмешивать вот эту русскую всякую чепуху. Да, это было типа поржать, типа, не так, что я типа серьезно впёздываю какого-нибудь Кузьмина там, знаешь. Но это смешно было реально. Народу заходило. Да, заходило, потому что это было неожиданно, потому что только что играл DMX, а тут уже какая-нибудь Алена Апина ебашит. Что было дальше? Ну, потом электроника превзошла все. Раньше был MySpace, чтобы ты понимал. Да. MySpace, и были блоги с музыкой. Вот. И на блогах люди вывешивали какие-то треки там, и их толком нельзя было скачать, потому что, ну, как-то, не знаю, там, просто послушать. И не знаю, как раньше мы вообще... Очень тяжело было, короче, с музыкой. И диджеем раньше было быть круто, потому что у тебя была музыка, которой не было ни у кого. Потому что люди не знали, где ее взять. Кроме как купить на дисках, а на дисках ты такого не купишь, которые, ну, электронщики писали раньше и выкладывали. Ну, такого... да, была другая доступность. Конечно. Да. И, естественно, не было никаких ни шазамов, ничего. Это вообще... Просто, ну... проливались слезы на танцполе, чтобы ты понимал. Короче, если ты, блядь, сидишь дома и о себе не напоминаешь, даже если ты выпускаешь музыку, ну, типа, релизишь какие-то треки, там, это я могу сказать вот про всех, блядь, начинающих музыкантов, там, про типов, которые качают сэмпл-паки со сплайса, делают из них свои треки. То есть это никакой индивидуальности, никакого своего звучания, ничего. Ты просто берешь и показываешь людям, что типа: йоу, чуваки, смотрите, я могу в секвенсоре, в любом абсолютно, неважно, там Fruity Loops, Logic, Ableton, мне вообще похуй. Я могу просто взять эти сэмплы, склеить, и это будет трек. А вы так, типа, не можете. А с точки зрения каких-то музыкантов, ну, типа, нас там, кто более-менее в этом понимает что-то, кто что-то создавал в своей жизни достойное, они просто смотрят на это и думают: ёб твою мать, чувак, и ты просто хочешь за это получить какой-то респект? Есть люди, чье авторитетное мнение, как бы, играет роль, у них реально авторитетное мнение, они респектуют таким типам. Они говорят: блядь, чувак, круто, молодец. Молодец, что собрал из говна и палок, блядь. Так может любой, из рубрики «Так может любой». Ты собрал из говна и палок трек, и как бы, да, круто. К чему я это говорил-то? К тому, что, типа, ты сидишь дома, пишешь музыку, все это выпускаешь, и как бы, ну, люди слушают такие: ну да, круто. А у нас диджей Кашин вчера выступал, вот это было охуенно. Вот типа такого. Им не нужно вот эта вот музыка интернетная. Им нужно, чтобы к ним приехал чувак и раздал пиздюлей. Отыграл пиздатый музон, желательно там какой-то половину из него не вышедший, чтобы для них это было, ну, чтобы они этого нигде не слышали. И все. И этого достаточно. Не нужно какие-то по 10 тысяч релизов в месяц на сомнительных лейблах непонятных.
Ну, что касается ситуации сейчас в мире, я не знаю, моя оценка такая. Меня беспокоит не особо вирус, потому что, ну, я вообще в целом такой, типа, не outlaw. Я послушный гражданин. И, типа, мне сказали сидеть дома, я сижу дома. А что касается индустрии вообще, то я не знаю, что будет. Просто интересно, да, мы сейчас это записываем, грубо говоря, на камеру, и когда это выйдет, может быть, уже, ну, скажем, через месяц, да, это выйдет, и люди будут это смотреть через месяц после записи. Но ситуация может как-то поменяться, никто, конечно же, не знает как, да, может это все уйти и восстановиться очень быстро, но если так долго будут все сидеть дома, как бы, вот что ты думаешь вообще, это хорошо или плохо? Как я вот думаю, то есть сейчас музыканты сидят дома, и мне кажется, качество у музыки сейчас вырастет. То есть мы все время Конечно. говорим в прошлом времени, знаешь, типа, раньше музыка была хорошая. Конечно, ну, это даже заметно вообще в целом по релизам ну, всяких крупных артистов, типа Хабстракта там и так далее, всяких таких электронных, кто сейчас, ну, на подъеме, на лютом. Короче, они делают очень все быстро, у них очень много релизов, и все треки похожи друг на друга, и я думаю, сейчас у них есть время посидеть, пописать, но у них есть темп, в котором они живут. И они привыкают к этому темпу, они получают какие-то эмоции от тех же гастролей, от того же общения с новыми людьми, знакомыми какими-то старыми там и так далее, с какими-то музыкантами. Где-то он там бухнул, попиздел с каким-то крутым чуваком, которому он респектует. Они обсудили какие-то моменты в музыке, он ему там что-то подсказал, рассказал, у него там что-то в голове щелкнуло, он написал какой-то реально лютый бенгер. Так. Вот. А так как он сидит дома, я не знаю, насколько улучшится качество музыки. Может быть, у кого-то улучшится, он будет более усердно подходить к написанию. С точки зрения идей, мне кажется, все будет очень грустно. То есть идеи наоборот идут. Ну, конечно, ты сидишь дома, блин, тебе неоткуда черпать энергию, вдохновляться нечем. А что бы ты мог посоветовать вообще начинающим музыкантам, которые начинают делать музыку вот в это время? То есть как раз такое вот непростое, да. Бля, я даже не думал, что вообще когда-то буду говорить с тобой на эту тему, что сейчас непростое время. Да, людям нужна туалетная бумага, ну типа, и как бы все теряют просто фокус на музыке. То есть музыка, ну лично по мне, она же все-таки стоит на позиции такого развлечения. То есть от развлечения можно отказаться в жертву там какой-то первой необходимости, да, чего-то. И вот это, конечно, страшновато. Ты знаешь, очень много говорят и спрашивают, вот типа, блин, с чего начать? А я вот это, а я купил вот это, а что мне делать там с этим? Там спрашивают про какие-то контроллеры, там про какую-то чепуху. Но типа, как было у меня, я очень хотел быть диджеем. У меня не было денег купить себе вертушки домой, блядь, и пульт. Это было настолько дорого, нахуй. Это мог позволить себе только клуб. Ну, либо очень богатый человек. Ну, типа, вертушки стоили пиздец как дорого. Короче, суть не в этом. Не было тогда бабок купить, значит, этот комплект. И элементарно скачивалась какая-то диджейская программа на компьютер. У меня был Windows какой-то лютый. Мне мама там подарила этот компьютер в 9 классе или в каком-то, я уже, честно говоря, не помню. Так. Pentium какой-то там, второй, блядь. Да. Лютый вообще, адовый комп. И, значит, на него скачивалась программа, значит, какая-то диджейская. Я помню, как она выглядит, но я не помню, как она называется. У меня была Vega, вертушка Vega обычная, которая со старта разгонялась. Что-то я помню, такой, да. Вот, обычный проигрыватель виниловых пластинок. И, значит, я ставил трек на компе в этой программе, либо просто с этого, как он называется, с Винампа. И, значит, запускал пластинку и подгонял ее. И как только они выравнивались, начали сводиться, я, значит, выстраивал скорость уже на компьютере, потому что там-то не было скорости никакой, там было просто вкл-выкл. Соответственно, да. И я выставлял скорость, и все, они у меня играли, и более-менее там подравнивал. И вот так вот я, типа, как будто я в клубе сводил. Так. А в целом я учился просто на программе
Сейчас этих программ куча, они со всякими синхронизациями, со всякой чепухой вот этой. С кнопкой play, да? Удобно, очень удобно, с вейформами. Это трактор, Serato, Recordbox, это вообще куча всего говна этого. Миллион, и, пожалуйста, сейчас диджеем может быть любая хромая собака вообще, и так далее. Сейчас может сводить кто угодно. Ну, а куда обратить фокус этим начинающим диджеям? Да, вот самое главное для диджеев, именно для диджеев, это слушать много музыки, всякой разной. Я понимаю, есть чуваки, которые типа, ой, да нахуй мне эта попса, да нахуя мне этот рэп, да нахуй мне эта электроника, мне нравится бейс-хаус, я хочу играть бейс-хаус. Бейс-хаус in my heart, нахуй, блядь. Я реально тебе говорю, такие чуваки просто помешанные. И вот они, знаешь, на вот этом бейс-хаусе сфокусировались, и поэтому они не могут сводить его круто. Сводить его музыкально. Преподносить его круто не могут. Да, не могут его преподнести как реально крутую музыку. И я переслушал в свое время столько музыки, и сейчас я слушаю всякую разную музыку. Я не слушаю никогда... То есть разные стили вообще, все на свете. Слушай, да? я не слушаю в плеере там или в машине бейс-хаус. Нет, я не слушаю вообще хаус. Ну, типа, я еду, я слушаю что-то действительно, крутое. Вот меня там зацепил вот Octavian альбом последний. Он вышел, оказывается, давно, там еще год назад, уже почти год назад. И мне так понравилась музыка у него. Для UK рэпера, я не знаю, как он себя позиционирует, грайм артист или рэпер. Мне очень понравилась музыка на его альбоме. Безумно вообще, очень крутая. И я слушаю все абсолютно. И, я тоже, кстати. И спокойную музыку, и рэп, и поп. Попсу тоже слушаю, но не русскую. Но русскую очень-очень редко. Ты даже когда что-то свое создаешь, ты можешь применить какой-то ход из какого-то попсового трека. И это будет очень круто. Но никто не поймет, откуда ты это дернул. Вот мне нравится очень Joyride. Я очень респектую ему, он очень крутой чувак. В плане музыки, именно создания треков, они очень насыщенные, разные, он очень круто делает. Ему нравится очень гараж, насколько я понимаю, и он дергает отовсюду все. Ну, и да. из попсы, и у него заходы все интересные, и очень круто, когда ты слушаешь трек, и ты такой, ага, а ты вот это вот отсюда взял, а вот это отсюда, и ты понимаешь, как он это сделал полностью, вот все понятно, откуда он это все надергал, но это не то, что он спиздил, он не спиздил, он именно грамотно применил ходы музыкальные, а это очень круто. И это очень трудно, кстати, на самом деле, потому что ты должен знать весь этот объем музона, из которого ты что-то берешь. Потому что вот я лично так учился у Prodigy. Prodigy в свое время было то же самое. И типа они брали сэмплы отовсюду, да? И я думал, блин, как можно знать вот этот трек вообще? Откуда, да? То есть, типа того, да. Да, то есть слушать как бы много музыки. Ну что, крутой совет. Надо всегда очень много слушать музыки разной и не зацикливаться ни на каких стилях. Ты можешь быть крутой там какой-то бейс-хаус диджей там или бейслайн продюсер какой-нибудь UK там или кто угодно, но ты обязан знать классику поп-музыки, такую как там типа, все знают там Майкла Джексона там и Мадонну там и так далее, Элтона Джона, но есть классика музыкальная, абсолютно другая. Есть, вот как был недавно в магазине в продуктовом, и заиграла группа UB40. Классная группа, их знают все, как Depeche Mode там, допустим, но не настолько популярная. И вот это до сих пор где-то что-то играет, и ты узнаешь, и, в принципе, при создании своей музыки ты можешь это использовать. Конечно. Какие-то ходы, пианинки, что-то там, какие-то... Ты можешь даже это использовать просто как идею, да? Да, ты можешь просто взять идею, вот как у них сделано, и сделать так же в свой трек, и не обязательно это будет какой-то, не знаю, там, регги. Нет, Да, это будет бейс-хаус. Это будет бейс-хаус, либо драм-н-бейс, либо что угодно, новая электроника, но с элементами этой херни. Ну что, круто. В общем, мы почти доехали за гречкой, туалетной бумагой. В общем, с вами были Прокси и Кашин.
a.k.a. Роман, a.k.a. Рома. Ну, a.k.a. ждите, скоро будет рэп-трек с Прокси. Прокси будет зачитывать. Все, Уже писуха. очень скоро. Все, всем пока, увидимся.